вокруг безжалостно темно. Хоть ночники пораспушились, народ снует давным-давно. Наверное, так всегда здесь жили. Порой, бывает, загрустил и на вокзал пришел неспешно, где судеб времени настил, всех видит, королей и пешек. И да, засасывает быт, воронку времени сужая. Вопроса быть или не быть, давно уже не задавая. И это место не дает покоя. Здесь свершалось чудо, души отчаянный полет. Начало брал прямо отсюда. Хоть крик души мой не услышит, ни здесь, ни в белой стороне. Вы знаете, сердце тоже дышит внутри себя, а не извне. Я помню все о вас довольно и массу мыслей положил. Наверное, оттого так больно, хотя, по сути, и не жил. Ведь для меня все это свято. И вновь пришел на это место. Изрядно что было помято и мной, и им, и нам, и вместе. Я здесь, когда грущу немного, передо мной вагоны, люди, и все за пазухой у Бога. И скоро он меня разбудит.